Так, господа, начинаем наш ежедневный обзор курса доллар-рубля. И с чего бы мне хотелось прежде всего, господа, начать? Во-первых, я хотел вам сказать, что сегодняшний обзор хочу сделать фактически на одном практически фундаментале. Объясню почему. Потому что технически сегодня ничего такого сильного не происходило. Потому что, по большому счету, особых никаких новостей не было. И мы видим, в принципе, что курс доллар-рубля, как я вам сказал, 81 он удержал и занял промежуточное значение. Да? В моменте мы уходили в район 82. Я вас предупреждал, что это, скорее всего, будет такая пиковая точка, то есть 83 и так далее. Там уже никто туда пока не полезет, потому что впереди достаточно серьезные события. Да? И вот сейчас мы с вами как раз с помощью фундаментала будем разбираться, а что вообще в принципе ждать, почему. И, собственно говоря, как это действительно сейчас может повлиять. Есть на самом деле, сегодня сразу вам скажу, наперед забегая, очень интересная информация, которую я считаю одной из ключевой. Еще неделя не началась, а мы ее уже получили. Это такая шпаргалка, кто, так сказать, знает и умеет, как ей пользоваться. Да? Ну, давайте вначале бегло пробежимся по рынку, потому что на самом деле тут ситуация была достаточно интересной. Несмотря на то, что сегодня, по большому счету, никаких особых событий не было, кроме одного, которое я считаю одно из очень важных. И оно будет всю неделю, я вам об этом рассказывал. Значит, смотрите, по облигациям. Обратите внимание, облигации растут, да, начинает доходность восстанавливаться. Заметьте, я вас об этом предупреждал, и в двухлетке, и десятилетке все пришли в движение. Ну и давайте посмотрим по доллару. Обратите внимание, как сегодня вырос индекс доллара. Он с 12 часов начал рост и поднялся почти до 103. Помните, я вам говорил, что 102,5 будет, и что можно будет потом увидеть 103, 103,5. Я вас об этом, обо всем предупреждал. Так как многие смотрят канал первый раз, да, а многие еще не знают о том, что на самом деле индекс доллара, естественно, занимается чем? Подавляет прежде всего цены на нефть, да, чтобы сдерживать инфляцию и не давать, соответственно, в рамках СВО Российской Федерации зарабатывать, пополнять свой бюджет. Да. И в этой ситуации, безусловно, мы можем посмотреть теперь на нефть. Смотрите, она у нас вначале росла, двигалась в район 85 и в сторону 86. К часам 12 она немножечко шла в рейнджевой такой корректировке, да, а вот потом, как только индекс доллара начал уже приступать к конкретному подавлению, то есть в районе там 13:32 часов, мы видим, да, вот она, вот здесь уже пошло конкретно падение. Это было конкретно направленное давление индекса доллара, потому что новостей, господа, никаких серьезных в этот момент не выходило, никаких фундаментальных факторов в этот момент не происходило, но то, что мы видим, это является реальным фактом. Индекс доллара начал давить и нефть стала падать. Я вас сразу предупреждал, что как только мы выйдем вот в этот диапазон 84-85 и, соответственно, будем двигаться в район 92-94, да, индекс доллара опять начнет заниматься этим же процессом, все время подавлять цены на нефть. Исходя из этого, естественно, мы увидим и американский рынок, который тоже, смотрите, смотрим на время, ровно 13:30-2, и вот он, рынок падает. Американский рынок тоже начал падать. Почему? Потому что индекс доллара начал его давить. Да? Вот сейчас мы видим небольшое восстановление. Я вам сразу также говорил о том, что впереди отчетный период, поэтому рынок не уронят. Я вас предупреждал, что здесь будет рейнджевая динамика. Так оно и происходит. Ну и теперь смотрите, давайте разбираться дальше, господа. Да? А для этого нам как раз понадобится уже почитать наш телеграм-канал, который вы уже давно знаете, кто давно с нами, как говорится, на нашем YouTube канале. Значит, первое, смотрите, давайте вначале я вам все-таки расскажу, что сегодня было. Вот именно сегодня, что было самое главное, одно из событий не наступило, это член ФРС еще не выступил, да, он выступать будет 23:30, а время только 20:50, да. Но вот здесь вот, господа, есть такой маленький момент заседания МВФ. Я вам говорил, что они будут заседать на протяжении всей недели. И также вас предупреждал, что оттуда информация будет очень важна. Сейчас мы постепенно к ней перейдем. Теперь смотрите, господа, по поводу курса доллара-рубля.
Миру понадобится еще примерно 10 лет для широкого перехода на региональные валюты в торговле. При этом пока здесь доминирует доллар. С долей в 60% сообщил в интервью РИА Новости экономист, экс-министр финансов России Михаил Задорнов. К чему я вам решил этот пост показать, господа? К тому, что часто в комментариях пишут: все, избавляться от доллара, доллару конец, там 5-10. Нет, господа, как бы не хотелось, доллару не конец. И, собственно говоря, еще длительное время он, естественно, может вполне себе показывать, что называется, сейчас зубы, мы это видим. Поэтому избавляться от долларов не надо. И еще более вам скажу, с большой вероятностью он дальше сейчас будет расти, и объясню почему. Значит, смотрите, давайте переходить дальше. Наблюдаемое сейчас ослабление рубля является результатом того, что Россия проходит нижнюю точку поступления экспортной выручки, заявил зампред ЦБ Алексей Заботкин. А вот это, господа, информация для тех, кто, как говорится, умеет читать, да? Смотрите, что я сразу пишу в комментариях канала, да? Все продолжают успокаивать, да? То есть все понимают прекрасно в Центробанке, что люди начинают паниковать. Вот может возникнуть паника, да, панические там распродажи, 5-10, и это, естественно, купируется, да, вот как раз такими заявлениями. Но есть другой момент, господа, смотрите. Тоже я самое, естественно, прописываю в канале, что все под контролем, да, продолжает успокаивать, что все под контролем, и намекает, что больше роста по доллару-рублю не будет. Что доказывает тот факт, что 83 должен стать пиковым, а потолком 82. В текущей динамике, господа, так и, скорее всего, будет. Потому что я вам уже говорил про то, что мы ждем с вами непосредственно основных событий. Это протоколы ФРС, а также, естественно, индекс цен потребителей, то есть фактически данные по инфляции. И за этот момент, естественно, такого сильного укрепления по курсу доллара-рубля мы не будем иметь. А самое главное, господа, да, что постепенно, скорее всего, все идет к тому, что, возможно, Центробанку придется поднять ставку. Но это мы сейчас разберемся дальше. Значит, смотрите, еще раз читаем, что тут было написано. Ослабление рубля является результатом того, что Россия проходит нижнюю точку поступления экспортной выручки. То есть намек на то, что это как бы пиковое значение, понимаете? То есть это как раз говорит о том, что вот мы уже как бы были на хаях. И поэтому, скорее всего, дальше уже, как говорится, ослабления не будет, да? Но ситуация на самом деле, господа, меняется. Дальше читаем канал. Информация выходила в течение дня. Значит, смотрите. Текущее ослабление рубля связано с падением поступлений экспортной выручки после введения потолка цен на нефть. В дальнейшем ситуация выровняется, заявил зампред ЦБ РФ Алексей Заботкин. Но на заседании совместной рабочей группы по подготовке к рассмотрению годового отчета Банка России за 2022 год в Госдуме. То, что является фактором, это то, что действительно поступление экспортной выручки снизилось. Смотрите, да? Это тоже надо читать между строк, господа, да? Это связано с тем, что экспортная выручка следует за объемами продаж и за ценой продаж с некоторым лагом. Потому что мы отгружаем товары сегодня, а экспортная выручка за них приходит через 1,5, 2, 3 месяца. Просто так устроены технологии расчетов, пояснил зампред ЦБ. Обратите внимание, продолжает нас успокаивать, да? Поступление экспортной выручки в настоящее время отражает ситуацию с ценами и объемами, в первую очередь нефтегазового экспорта, наблюдающуюся в конце декабря и начало января, когда была самая тяжелая ситуация в плане эффектов от введения потолка цен на нефть, добавил Заботкин. Опять нас успокаивают и намекают на то, что так как все-таки вот этот лаг 2-3 месяца, то вот этот худший вариант, да, мы как бы прошли. Но мы понимаем прекрасно, что время еще, когда вступили, так сказать, в действие высокие цены на нефть, оно еще не наступило. О чем нам это говорит? Что, соответственно, рубль пока остается слабым, да? После того, как мы пройдем нижнюю точку, связанную с введением потолка по нефтепродуктам, который случился в феврале, после этого экспортная выручка начнет восстанавливаться. Это опять же нам говорит о том, что есть определенное время, за которое время рубль пока не сможет продемонстрировать какого-то укрепления. При этом импорт, как мы знаем, устойчиво растет, в том числе по причинам, связанным с необходимостью восстановления
производственных цепочек и так далее. В этих условиях это ослабление курса результат того, что мы сейчас проходим нижнюю точку с точки зрения поступления экспортной выручки из-за ее проседания в начале года. И дальше динамика будет более гладкая. Вот что, собственно говоря, мы и получили. Да? То есть получается, что в данный момент у нас курс доллара-рубля в этой ситуации какое-то время все равно остается под давлением, то, что мы и видели изначально. И при этом, соответственно, в ближайшее время вряд ли получится, как говорится, быстро и резко его укрепить. То есть определенное время должно пройти для того, чтобы вот эти вот получения экспортной выручки стали вносить какое-то, скажем так, укрепляющее действие. Да? Дальше смотрите, господа, вот по поводу того, как у нас многие там в комментариях любят по поводу прогнозов своих, да, а также было много споров о том, зачем вот мы все это вот так подробно рассуждаем, разбираем, можно делать видео покороче и так далее. Вот смотрите, что пишут некоторые тоже аналитики, между прочим, из Промсвязьбанка, да. На данный момент прогнозировать курсовую динамику является затруднительным, ввиду чего ожидаемый коридор широк от 80, господа, до 80 рублей за доллар, считает Егор Жильников из Промсвязьбанка. Вот, господа, такие прогнозы, видимо, многих, наверное, могли бы устроить, да? То есть, вот вам просто дают 5 рублей, и вот в этом диапазоне как-то, где-то, когда-то это произойдет. Это вот к вопросу о том, как анализировать, и как это на самом деле непросто, да? То есть, даже такие товарищи, как там Промсвязьбанк, и то прогнозировать курсовую динамику является затруднительным для них. Ну, а мы разбираемся дальше. Смотрите. С одной стороны, активные покупки валюты могут сохраниться. Да? Это вот они продолжают тоже разбираться. А это не конкретно Промсвязьбанк, а там другие всякие брокеры и так далее. Да? Вот эти все товарищи, которые у нас там, у кого-то свои тоже там телеграм-каналы есть, у кого-то YouTube каналы и так далее. С одной стороны, активные покупки валюты могут сохраниться. Да? Это вот такая аналитика. И доллар вполне может перейти в верхнюю часть вышеуказанного коридора. С другой, постепенная активизация экспортеров, а также техническая картина могут привести к паузе в росте доллара и его последующей коррекции перед налоговыми выплатами, добавляет он. Вот такая, господа, аналитика. Что с ней делать, хрен его знает, извините меня за выражение. Мы склонны полагать, что в перспективе нескольких недель часть роста будет компенсирована накопившейся валютной выручкой экспортеров, однако среднесрочно курс доллара к рублю может продолжать обновлять рекорды 2023 года, несмотря на его ослабление на глобальных рынках, опять резюмирует Жильников. Опять же к вопросу, да, господа, вот кто как проводит анализ. И вот я тут выделил, с фундаментальной точки зрения рубль выглядит очень слабо, отмечает Алексей Антонов из компании Allure Broker. И вот тут я делаю сноску и ставлю свой комментарий, ну слава богу, хоть это они видят. Потому что вот я вам постоянно твержу о том, что сам по себе рубль, он сейчас выглядит довольно ослабленным. И это действительно выглядело сразу, просто это было видно, как только вот мы смотрели графики. И я вам говорил про то, что непосредственно картина выглядела как, что доллар, например, начинал слабнуть, а рубль не то, что не укреплялся, а ослабел еще сильнее. И вот это все, господа, да, это все говорит о том, что рынок даже на самом деле, большинство рынка не понимает вообще на самом деле, что дальше будет происходить с валютами. И именно поэтому я вам и говорил, почему мы анализируем настолько подробно, почему так долго, почему так подробно. Потому что для того, чтобы сделать правильные выводы и не сделать непосредственно анализ там на 5 рублей, то, соответственно, приходится проводить очень тяжелую, непростую работу. Теперь смотрите дальше. Вот это очень важно. Теперь те данные, которые действительно для нас будут сейчас иметь большое значение. Восстановление мировой экономики остается слабым, в том числе на фоне значительной инфляции и проблем финансового сектора, заявила директор-распорядитель Международного валютного фонда. Это то, о чем я вам, господа, говорил, что как только пойдет поступать информация с МВФ, да, вот там, где они будут собираться, да, а это будет заседание МВФ не один день, вот эту информацию уже надо будет очень внимательно отслеживать, и она, соответственно, будет оказывать определенное влияние. Теперь смотрите дальше. Мы так надеемся на уверенное восстановление мировой экономики, которая все еще слабая, сообщила она в понедельник на совместной сессии с президентом Всемирного банка Дэвидом Малапсом.
По словам главы МВФ, мировая экономика сталкивается с проблемой значительной инфляции, и для борьбы с которой центробанки вынуждены повышать ставки. Обратите внимание, господа, нам дают четкий сигнал на то, что ставки будут повышаться, а соответственно доллар будет крепнуть. Я об этом вам неоднократно говорил. Я вам об этом неоднократно рассказывал. Почему? Что так как у них инфляция, которую они, во-первых, они победили с пандемией, потом не смогли утилизировать вообще все эти объемы непосредственно печатанных денег, потому что все ушло в СВО. После этого, соответственно, как только у них начался банковский кризис, им пришлось декапитализировать банки. Они опять не смогли утилизировать эти деньги. И опять начали печатать. В итоге, естественно, это приведет к повышению инфляции и повышению, соответственно, цен на все, да. Но надо учитывать, что при этом еще они могли, как говорится, давить на цены на нефть. До того момента, пока опять не вмешалась ОПЕК, да. И это опять все та же цепочка, которая ведет к тому, что мы заранее уже понимаем, что они будут делать. И понятное дело, что они будут продолжать повышать ставку, по-другому никак. Соответственно, и будет расти доллар. Что вызывает сокращение доступной ликвидности и проблемы финансового сектора. Вот то, что она сказала. После этого, собственно говоря, я вам сказал. И написал даже в комментариях, что первый комментарий МВФ: следим пока намеки о рецессии и росте инфляции и ставок соответственно. Дальше смотрите дальше. Вот это, господа, я считаю самое главное, что сегодня прозвучало. Искусственно низкие процентные ставки и связанное с ними распределение капитала вело к тому, что инвесторы по всему миру, принимая решения, исходя из сохранения нулевых процентных ставок в течение длительного периода, и это привело к использованию капитала не по назначению, сообщил она в понедельник на совместной сессии с директором распорядителя Международного валютного фонда Кристалиной Георгиевой. Кто такая Кристалина Георгиева? Это как раз председатель МВФ, да? А теперь смотрите. При этом президент Всемирного банка подчеркнул, что возврат к низким процентным ставкам будет означать рост инфляции и ослабление доллара. Вот и все. Вот ровно то, чего нам надо было знать. То есть нам сейчас президент Всемирного банка, а вы как понимаете, президент Всемирного банка, это значит и ФРС, и ЕЦБ, и Германия, и Англия, и кто угодно, все входят, соответственно, под управление всего этого Всемирного банка. И что он говорит? Что возврат к низким процентным ставкам будет означать рост инфляции. А инфляция, как мы знаем, растет. Значит, ставки будут повышать. И главное еще дальше, что мы услышали, и ослабление доллара. То есть они этого делать не будут. И это в очередной раз подтверждает тот факт, что на самом деле, естественно, доллар будет продолжать укрепляться. Вопрос теперь встает в другом. До скольких наш Центробанк позволит укрепиться доллару? То, что этот процесс начался, мы это уже увидели, да? Вот он, мы уже видим 102,5, 102,8. То есть фактически возврат на 103, 103,5 и далее, да? Цены на нефть, как я уже сказал, при этой ситуации, естественно, не будут выпускать выше там 86, потому что дальше этот процесс пойдет на 89 и дальше 90, 92, 94. Вот в этот диапазон. Пока цели нам указывают в район 88, и туда вернуться мы можем достаточно легко и быстро, потому что на этой неделе, господа, у нас выходит много событий, связанных с нефтью, да. И, собственно говоря, завтра выйдут уже Американского института нефти, предварительные запасы, так называемые, да. И краткосрочный прогноз ситуации на рынках энергоносителей от ЕА. Это тоже произойдет завтра, господа, да. И индекс потребительских цен ночью с Китая именно придут данные, то есть Китай покажет фактически долгосрочную возможную инфляцию, да, то есть насколько она, скажем так, предварительная от Китая может перейти и дальше, да. Дальше у нас будет завтра ФРС Харкер, да, и недельные запасы, я уже сказал, по поводу нефти. По нефти у нас будет очень много информации. После вторника у нас будут непосредственно запасы. И еще к тому же у нас будет отчет ОПЕК, да, на этой неделе. Все это, безусловно,
естественно, будет влиять на динамику цен на нефть. А при этой ситуации, естественно, будет приводить в движение индекс доллара. И вот только что мы с вами получили информацию, да, что конкретно Всемирный банк говорит нам, что к низким процентным ставкам не будет возврата, потому что рост инфляции будет и ослабление доллара. А они именно этого не допустят. Вот что они нам сказали. Поэтому, господа, скорее всего, мы будем ожидать продолжения укрепления. И доллар, скорее всего, пойдет в район вот этого теста. В район 83, 82,5. Единственное, что только непонятно, как будет вмешиваться в этот процесс непосредственно ЦБ. Потому что либо тогда придется повышать ставку, они могут об этом заявить, просто даже вот просто банально заявить, как словесная интервенция. И это уже может охладить пыл там некоторых, так скажем, спекулянтов, да. Но в целом мы должны понимать, вот смотрите, обратите внимание, сколько буквально за сегодня я вам прочитал словесных интервенций. И все они связаны с тем, что курс доллара-рубля должен стабилизироваться, что это пиковые значения и так далее, и так далее. Это говорит о том, что реально, например, да, продажа, например, выручки там в той же в юанях, да, не происходит. То есть, например, в юане количество объемов не увеличивают. Но при этом мы видим, что, например, просто словесными интервенциями приводят, так сказать, пытаются скорректировать цену на курс доллара-рубля, ну курс скорректировать, да, а каких-то конкретных действий не предпринимает. То есть ЦБ демонстрирует некую озабоченность, они, скажем так, показывают о том, что они все-таки держат ситуацию под контролем, что они все-таки ждут какого-то, как говорится, самостоятельного, что называется, стабилизации, но помните, я вам говорил, что опасно, когда ЦБ сработает своими интервенциями. Оно может дать определенную точку, куда потом спекулянты могут гнать и ждать, соответственно, что ЦБ там начнет, соответственно, пытаться удерживать курс, тем самым фактически подсказывая, как торговать, да, то есть разогнал, до 83 там посидел, после этого знаешь, что там выйдет интервенция Центробанка и зафиксировался. И это делали неоднократно раньше, я вам рассказывал про это. Поэтому ЦБ на самом деле сейчас немножко обнажился, но он, правда, все это скрыл под маской того, что они там, как говорится, профицитный бюджет получили и так далее. Но суть от этого не поменялась. То есть на самом деле все равно я на 100% уверен, ну там 99% и 9%, что именно здесь произошла интервенция. И в данный момент она может быть еще и как тестом. То есть проверили, насколько, собственно говоря, легко будет прорываться за эту границу, то есть за пробой 82 и, соответственно, 83. Это могли проверять самого Центробанк, потому что насколько он даст вообще возможность, насколько легко будет разгонять. Учтите, потому что те же американцы, да, вместе там со своими, как говорится, финансовыми компаниями и так далее, могли устроить спекуляции. Это тоже они могли спекулятивным образом пытаться, соответственно, повысить резко курс доллара-рубля. Это тоже надо момент учитывать, потому что такое проделывалось в свое время, когда мы, так сказать, были полностью от них зависимы, и они это делали легко. Сейчас, конечно, ситуация совсем другая, но все равно эти моменты надо учитывать. В связи с этим, соответственно, господа, мы делаем выводы, что у нас, с одной стороны, идет полное ослабление рубля с продолжением, но с контролем ЦБ, который может в любой момент вступать. И также ЦБ пока еще не нанес, как говорится, ответный удар, не подняли по поводу вопроса по поводу повышения ставок в России. А нам они как раз невыгодно повышать, как мы помним, потому что для, собственно говоря, внутреннего производства нужно, чтобы ставки были низкие, да, и рубль, соответственно, должен быть более ослабленный. Если рубль начнет резко укрепляться, это будет тормозить, соответственно, развитие внутренней экономики, а у нас она все-таки, как говорится, сейчас больше нацелена на внутреннюю, как говорится, заработок, да, нежели, как говорится, на импорте, да, вернее, на экспорте. Поэтому единственное, что, конечно, нефтегазовый там и так далее сектор, безусловно, он тоже заинтересован в том, чтобы рубль был более слабый. Это естественный процесс, который, естественно, тоже помогает наполнять бюджет. Поэтому все как бы сходится к тому, что продолжение укрепления по валютам против рубля продолжится. Но в любой момент может вступать Центробанк. Вот этот момент надо помнить. Фактически мы какой-то
потолок, скажем, нащупали, но в данной ситуации он уже не гарантирует того, что он станет потолком. Я думаю, что пока, конечно, мы будем за 82 переходить только границы, когда, например, будет сильное укрепление доллара, но также там можно будет сразу ждать какие-то определенные, скажем так, интервенции. Кстати, смотрите, вот такой еще момент, да, могу вам еще рассказать. Значит, смотрите, у нас получается доллар, да, индекс доллара, укрепился на 102,5, да? А если бы мы посмотрим непосредственно по валюте, то это стало 81,50. То есть, если мы сравним, когда была пятница, да, мы находились в районе 102. То есть, доллар укрепился на 50 пунктов, да? И мы видим, что фактически по валюте, да, по курсу, мы тоже укрепились на 50 пунктов, то есть 81,50. Теперь давайте представим, что индекс доллара у нас, соответственно, пойдет в район 103,5, да, к примеру. То есть, грубо говоря, это еще на 1 рубль. Но это, опять же, это ориентировочно, это не гарантированно. То есть, условно говоря, мы станем 82,50. Опять же, в рамках не пробоя 83, да. Это я к тому, что если даже сильно пойдет укрепление по доллару, но надо момент другой еще учитывать, что рубль слаб, да. Если бы рубль не был слаб, то, возможно, конечно, еще был бы слабее этот, вернее, да, еще слабее был бы этот эффект, например, цены на нефть, если бы сильно росли там, да, как вот во время, когда там ОПЕК там было сокращение и так далее, то тогда бы, возможно, каким-то образом, скажем так, рубль чуть-чуть противодействовал, и тогда бы он замедлял вот этот разгон. Но в целом я все равно оцениваю, так как я понимаю, что индекс доллара уйдет где-то в районе 103,5, да, примерно, то это будет около 83. Никакие там просто в канале сегодня тоже были вопросы у нас в Telegram по поводу 85 там и так далее, да, вот такие значения. Я думаю, что в любом случае туда мы пока не придем. 82,5, 83, вот в этой зоне да. И по укреплению самого доллара я понимаю, что это диапазон примерно такой. А по евро это, соответственно, вот до момента где-то до 90. До 90, выше вряд ли. И, соответственно, даже 89,5, скорее всего, даже будет максимум, да, то есть до 90 может прокалывать, но не закрепляться. Также надо учитывать, что евро слабеет по отношению к доллару, это тоже надо момент учитывать. И по юаню, да, здесь получается, соответственно, картина выход на 12, выше я тоже пока в это слабо верю. И тоже слабо верю, что там будет закрепление где-нибудь на 12, там, ну на 11,95, например, да. То есть я думаю, что это где-то вот 11,90 тестом, до 12 попытки выйти, какие-то шпильки, да, вот как было здесь. Но в любом случае закрепление пока где-то в районе 11,80-11,90. Вот такой вот, я думаю, пока диапазон. И надо учитывать, что, естественно, до момента, так сказать, пока не будет принято протокол ФРС, но мы с вами уже получили, да, определенную шпаргалку. Мы уже получили, уже Центробанк, не Центробанк, простите, Мировой банк, да, он уже заявил фактически о том, что они ставку будут повышать. Поэтому от протоколов тоже не ждем особых сюрпризов, да. А вот данные по инфляции, вот тут вопрос уже другой. Потому что данные по инфляции, они фактически еще не сформировались толком. Они формировались до этого в рамках еще дешевой нефти, а она теперь подорожала. И быстро, конечно, это вряд ли отразится. Это будет как минимум процесс там нескольких недель, когда она уже там, что называется, начнет уже демонстрировать себя достаточно уверенно в плане изменения какой-то динамики, да. И поэтому, скорее всего, возможно, инфляция не настолько еще успеет разогнаться к этому моменту. Что, в принципе, может тоже несколько сдержать по укреплению доллара. Но тут, естественно, вступит в действие нефть. Во-первых, запасы, восстановление спроса. Вот, кстати, по поводу спроса, смотрите, тут тоже МВФ сегодня высказал. Вот смотрите, кстати. Выросшие за неделю цены на нефть пока не транслируются, вот это тоже важно, смотрите, в рост экспортных поступлений. А дополнительное давление на рубль оказывает возможное ускорение оттока капитала на фоне продажи отдельных активов нерезидентами. Укреплению рубля не способствовали и новости о сокращении объемов продаж юаней в рамках бюджетного правила в апреле. Это мы тоже с вами говорили о том, что бюджетные правила в последнее время они стали меньше продавать.
валюты, поэтому, соответственно, это тоже, ну, это и есть искусственное, что это, как не есть искусственное ослабление рубля. Таким образом, риски ослабления рубля пока сохраняются. Но в дальнейшем курс, вероятно, еще сможет опуститься ниже уровня 80 рублей за доллар. Но это все гадалка. Это все гадалка. Я вам просто привел пример к тому, как многие там тоже продолжают это попытки делать анализы. Да? Единственное, на что бы я действительно обратил внимание, так это вот на фразу, что выросшие за неделю цены на нефть пока не транслируются в рост экспортных поступлений. Потому что так оно и есть. И я объясню почему. Потому что, смотрите, господа. Вот здесь я тоже скинул, естественно, наш телеграм-канал. Я вам говорил, что он всегда самый актуальный. И именно то, что действительно имеет значение. Не просто лишь бы какие-то новости, да, как там full-time трейдинги и прочее. А именно конкретно, как это может повлиять с конкретным пояснением. И вот смотрите, по данным Argus, по итогам минувшего четверга, цены на российскую нефть на базисах ФОБ изменились незначительно к предыдущему дню. Это к тому вопросу о том, что вот эти изменения, сокращения непосредственно добычи ОПЕК, да, которая была заявлена, она еще фактически толком не сыграла роль. Да? То есть я уже объяснял то, что цены на нефть мы, естественно, вернули. За 87 мы вернули, это было, за 78, это была самая главная задача саудитов, да, я все это разбирал подробно, как эта спекулятивная операция проходила и так далее, да. А дальше нужно дальнейший рост обосновывать. То есть мы как бы взяли максимальное то, что мы смогли сделать, да, сократили этот объем. И тут же, естественно, вынеслись в район 84, там, да, и ниже 84 не падаем. Но вот дальнейшая ситуация с теми данными по запасам, по спросу, они, соответственно, и будут позволять либо расти выше, либо начать корректироваться. Понимаете, в чем дело? Вот что важно. И при этом, соответственно, уже, как говорится, Россия к этому моменту может получить и более низкие цены на нефть. А, соответственно, и бюджет будет заполняться хуже. А тут, соответственно, и на ослабление рубля может также продолжать это все влиять. Да? То есть тут все как бы взаимосвязано. Единственное, что, смотрите, еще один момент. Это, опять же, с МВФ фактически информация. Китайский ВВП готов расти высокими темпами в этом году. Это я вот тезисно здесь выделил. На самом деле тут была информация о том, что экономика и Китая, и США, и Еврозоны, и Индии, и Великобритании растут быстрее, чем ожидалось в конце 2022 года. Повышается уверенность бизнеса и потребителей. С одной стороны, там все время нам говорили по поводу того, что рецессия не рецессия. Вот Financial Times сейчас говорит нам о том, что нет, на самом деле все восстанавливается гораздо быстрее. А самое главное, естественно, нам, кто важен, это прежде всего китайский ВВП, да, потому что, соответственно, именно он прежде всего будет катализатором продолжения увеличения спроса цен на нефть. Ну, соответственно, спрос на нефть, а соответственно и цен на нефть, да. Поэтому, естественно, у нас как бы все говорит за то, что цены на нефть должны быть поддержаны, но вот эти факторы никак нельзя у нас сбрасывать со счетов. И в этой ситуации, естественно, да, мы понимаем, что, еще раз говорю, рубль остается в ослабленной позиции, но в любой момент Центробанк может вступить в игру. Вот это, господа, нужно помнить. Ну и на этом, наверное, я и закончу. Напоминаю еще раз, те, кто интересуется не только курсом доллара-рубля, а вообще финансовыми рынками, подписывайтесь на наш телеграм-канал Trader Club, анализ акций. Как видите, очень полезный канал, все только важное и нужное. Я там всегда, как говорится, на прямой связи. Вот. Также, естественно, напоминаю о том, что будем продолжать снимать и дальнейшие ролики. Да? По прогнозу я вам только что дал, то, что будет, скорее всего, в этом же диапазоне и по доллару, и по евро, и по юань. И единственное, что ждите, что есть возможность всегда выступить Центробанку. Ну и, соответственно, впереди у нас протоколы ФРС, поэтому пока сильных колебаний не будет. Но каждый день будем снимать, каждый день будем проверять, потому что, еще раз говорю, даже вот эти данные, поступающие с заседания МВФ, могут очень сильно отражаться на курсе, имейте в виду. Вот эта неделя будет очень волатильная, поэтому будьте готовы, особенно на Форексе там и так далее. Да? Ну и, соответственно, в пятницу мы подведем итоги, я сниму итоговый ролик, посмотрим, как в итоге закроем эту неделю. Неделя очень непростая, еще раз повторяю. И на следующей неделе, в воскресенье, уже буду делать обзор следующей недели. Так что следите за нами, как говорится, подписывайтесь и будьте в курсе.